Так, отпускаем большого карася. Пускай он подрастет. Оп. Красавчик какой пузатый. Наверное, он с икрой все-таки. Эх. Наверное, он все-таки с икрой. Смотри, какой пузатый. О, пузерище. Ну, давай тогда иди обратно домой. Давай красиво нам сделай красивый заплыв. Давай, пошел. Красава пошел. Ох, как с хвостом. И в камыши, в родные края.